может какой-то идиот, я не знаю, кто это сделал, вообще не понимая ничего в поэзии, лезть туда, куда тебя не попросили. У меня было так. Не столицами только ты, русский манифест, не столицами только ты славишься, Русь, но деревнями. Там и тайна характера нашего, и ремесла. Печатают, не столицами, и столицами славишься, Родина, Русь, и деревнями, и там еще какая-то... Вот не могу, даже не могу испортить, как это испортили. И напечатали в массовом тиражи вот в таком вот томе, что я буду случайно, это мне друзья прислали. И там вот каждый раз ходи перед каждым, извиняйся за то, чего ты не делал. Я его потом прощу, ну старайся к этому. Не столицами только ты славишься, Русь, но деревнями. Там и тайна характера нашего, и ремесла. Потому что почему-то мы можем представить лягушек царевнами. Да и где бы сестрица, козленочка, братца, спасла? Почему-то нам жаль целый мир, а себя не пожалуем. И последней рубахой воистину не дорожим. И по Мечному запросто ходим, как будто по палубе. И над златом, кому посчастливится вдруг, не дрожим. Он, конечно, невыгоден. Этот характер невиданный. Прежде всех самому, да такой уж случился народ. Но я хорошею, как будто девица на выданье. То ли песню заслышу, то ли в русский войду хоровод. Пропадет моя Русь, так никто на земле не выстоит. Нет русским начала, и, видно, не будет конца. И какой бусурманишка в белую лебедь не выстрелит, все вернется стрела и убьет самого же стрельца. Что вы, черные вороны, по свету белому кружите? Что вы, черные вороги наши, считаете дни? Что вы, черные вороны, по свету белому рыщите, вороги? Что вы, черные вороны наши, считаете дни? Нет, другого такого народа на свете не сыщете. Мы не лучше, не хуже. Мы просто такие одни. Я им говорила, русский исход. Они мне не верили, что ли? Что русский исход тяжелее, чем еврейский исход. Что мы растворимся в своем же натруженном поле, в своем же народе, и он ничего не поймет. Другие нагрянут, и будут их звать россияне. Их будет немного в тот страшный призрачный час. А мы растворимся, и северным станем сиянием. И будут потомки и грезить, и плакать о нас. Я им говорила, что это игра не игрушки. Они мне не верили, но моя совесть чиста. Молчите, славяне, молчите, литавры и пушки. Пришли россияне, и наши замкнули уста. Председатель Союза, который сюда пришел, и кто был, то его видели, герой Отечества, только что написал блестящий рассказ по поводу Донбасса. Понимаешь, Колька, все, читая списание для Светланы Сырневой, потому что она сказала, что это стихотворение понравилось, или я ошибаюсь? Понимаешь, Колька, все ты понимаешь, но тебя я, Колька, все же не пойму. Ничего ты, Колька, обо мне не знаешь. Что ж ты доверяешь слову моему? В Троицу березу, зелено-волосую, в Троицу девицы, краше от обнов, в Троицу родился друг молниеносный, друг мой венценосный, Колька Иванов. 18 лет назад писала Колька Иванов. А в России буря, а в России ветер, но в России правда, и на все ответ. Нет тебя красивее Родины на свете, Русь моя святая, яблоневый цвет. Что ты, мама, плачешь, что ты слезы тратишь? Умирает, расцветает вишня, зацветает рожь. Разве ты не знаешь? Он не мог иначе, твой сынок бродячий, геройский сплошь. Понимаю, Колька, черные береты — это не игрушка, но в конце концов, зря ли ты появился на восходе лета, на земле согретой памятью отцов? Слово, что подкова, то старо, то ново. Забирай на счастье, если по нутру. Ничего не жаль для Кольки Иванова.
Я найду другое слово поутру.